О, на фоне костра. Вот поэтому Сейчас не потел. Не знаю, там. Галочка. Попроси не пепу там. пепла это приходи вчера, спрашивают. Сколько у нас было пепла? Я же говорил, давайте. Можно я ему на шею запрыгну? Не может. Он просто начал не стесняться. Чего? Я проверяю начал. Ой, Серега, Серега. А, Володя, ты просился к маме еще. Ну что? А кто где хватает? Будь готов. Сидировал на коленочках. Зато так взял мне. Слет дураков. Смоленск 2014, супер молодежь. Отлично. Вот это Вот она супер молодежь нас порадовала. будет у нас много. Монику управлять. Лиц не видно.